В 1941 году Фриц Крейслер был сбит грузовиком. Он получил тяжелые повреждения и находился в критическом состоянии. Но спустя месяц врачи уже не сомневались, что великий скрипач и композитор будет жить. Тогда возник волнующий вопрос: сможет ли он когда-нибудь снова играть на скрипке? Когда Крейслер уже смог подниматься с кровати, его жена принесла в комнату скрипку и как бы между прочим сказала, что не может вспомнить одно место из скрипичного концерта Мендельсона. Крейслер взял смычок, поднес скрипку к подбородку и поднял правую руку. Он играл уверенно. Звук был чистым, ясным и сверкающим. После этого случая он очень быстро пошел на поправку и еще долгое время концертировал, несмотря на необратимые последствия аварии, прогрессировавшие глухоту и слепоту, которые в конце концов все же вынудили его оставить сцену. Сегодня мы вам представляем удивительно светлого, доброго, отзывчивого человека. Она уже много лет живет и работает в Лондоне. На данный момент она пишет диссертацию в Королевском колледже музыки. Анна Овсянникова, Великобритания. Привет всем! Меня зовут Аня Овсянникова. Я скрипачка, живу в Лондоне. Я хочу сказать несколько слов поддержки сейчас всем, кто сидит на карантине и не может работать. Не отчаивайтесь. Даже если концерты отменены, все-таки музыку отменить невозможно. И она все равно будет звучать. Сейчас столько людей осталось без заработка, и это не может не волновать. Но я хотела бы сказать, что мы все в одной лодке. И эта ситуация, она затронула абсолютно каждого. Как ситуация коснулась лично меня? Я была в Париже, когда уже все начало, в общем-то, ухудшаться. Мы отыграли концерт с моей пианисткой Юлией Синани. Отыграли, наверное, это был последний концерт в Париже. И после этого поступили плохие новости. Наши концерты в Италии отменились. И Юлечка вернулась домой в Москву, а я поехала домой в Лондон. И на самом деле в Англии еще не было такой уж прям вот жесткой ситуации. У нас я еще вышла на работу 16 марта в театр Ковенгарден. Мы отрепетировали оперу «Януфа» с Владимиром Юровским за пультом. Театр очень хотел сделать запись этой репетиции, там, для трансляции или для чего-то еще, потому что уже были такие настроения, что они уже понимали, что речь идет о часах, а не днях до закрытия вообще всего. К сожалению, запись сделать не удалось, потому что мы не дошли до конца оперы. Потом у нас была еще одна репетиция к Лебединому озеру, и прямо перед началом репетиции ее отменяют. Вот такие дела. И уже вечером театр был закрыт. То есть, кроме сольных концертов, которых я пропускаю, которые не случились, я пропускаю все оперы и балеты, которые я должна была играть. Отменился мой оркестровый концерт в Карнеги-Холл в мае. И отменился даже концерт Мендельсона, который должен был быть аж в июле. Казалось бы, июль. Когда еще? Ну, вот он уже отменился. Такая ситуация, что просто достать чернил и плакать. Еще нам сказали, что на той репетиции в театре один был человек, который позже сделал тест, и он оказался положительным на тот самый вирус. Еще, кстати, 3 были с симптомами. И поэтому вот с тех пор я сижу, на самом деле, на очень жестком карантине. Я не выхожу никуда. Вот уже почти 2 недели. Осталось всего несколько денечков. Потом я смогу выходить хотя бы в магазин. Вот, потому что я не выходила совершенно. Ну, в принципе, здесь сейчас в стране некуда и пойти. Потому что все закрыто, людей просят сидеть дома, выходить только если вам нужно на пробежку, и в магазин за едой. Вот, что хочу сказать про учеников. У меня их не так много, но те, которые у меня есть, мои замечательные ученики, мы уже начали заниматься онлайн. То есть, как кому удобно, Skype, или FaceTime, или Zoom. Потому что, в общем, пытаемся извлекать из ситуации максимум полезно. И пытаемся поддерживать друг друга как можем. А сейчас
для вас специально полный эксклюзив. Я сыграю немножко Изаи. Я очень люблю эту музыку. Это первая часть из 5-й сонаты. И носит она прекрасное название «Аврора». И мы можем даже вместе представить восход солнца. Природа и планета сейчас отдыхает от нас. И потом, мне кажется, она вздохнет с новыми силами. Потому что после темного времени всегда наступает светлое.